Треть людей на земном шаре храпит во сне, а каждый 7-й взрослый страдает от остановок дыхания, которые сопровождаются храпом. Израильские ученые более 20 лет разрабатывали этот уникальный прибор. Он позволяет определить, осложнен ли храп остановками дыхания и насколько это опасно для организма. Вам не нужно никуда ехать, просто закажите доставку прибора курьером. После проведения анализа возвращать прибор также не нужно. Он персональный, то есть одноразовый. Вам потребуется только смартфон, подключенный к интернету. Ночью прибор будет записывать основные физиологические показатели, а утром при помощи смартфона перешлет их на сервер. Уже на следующий день после проведения анализа вы получите подробный расшифрованный отчет. Диагностика храпа и апноэ сна еще никогда не была настолько быстрой, точной и комфортной. Заказать прибор можно после предварительной консультации.